Всем привет! Допустим, у вас Audi 3 литра на 272 лошадиные силы А6, или у вас Q7, или у вас Porsche Cayenne, а может быть еще какая-то машина на 3-литровом TFSI моторе первого поколения без чугунной гильзы. И там произойдет примерно вот это. Будет также красиво. Вот такой красивый штрих-код этот двигатель набьет вам на одной из двух головок вашего красивого V6. Ну так вот, начнем с того, что вначале вроде бы ест масло, совсем чуть-чуть. 1 литр на 10 тысяч, и тот, кто продал вам эту тачку, говорит: да это ерунда. И вы думаете тоже, что такое литр на десятку? Это ерунда. Потом 2 литра, и стука не слышно. Абсолютно. Мотор работает идеально. А потом придет вот это. И нужен будет капитальный ремонт. Хорошо, что мы подготовились. Вы слышите этот стук? Он означает только одно: кто-то может попасть на деньги, потому что эта Audi может в стоке иметь 333 лошадиные силы. А? Как вам? Едет прекрасно. Идем дальше. Оригинальные запчасти прошли всего 170 тысяч километров. По-моему, это не так много, но есть одна проблема. Вначале начинает есть масло, совсем чуть-чуть, литр на десяточку, потом 2 литра, потом начинает стучать, потом немножко протраивать, но тачка продолжает ехать. Как вам узнать, что сделать с машиной? Как не попасть? Как купить годную тачку? Я вам расскажу. Есть эндоскоп. Берете его в аренду, покупаете его на Алиэкспресс, делаете все, что угодно, но посмотрите в цилиндры, как же чувствует себя этот мотор, потому что он достаточно популярный, а значит, встретиться с ним есть шанс. Смотрите на свечки, нет ли их нагара. Ну а если все-таки все это случилось, и оно в вашем моторе, и вам не нравится такой звук, то сейчас я вам расскажу, что сделать дальше. И вуаля! Мы приезжаем на капитальный ремонт. Здесь потребуется гильзовка. Вы только посмотрите на эту головку блока цилиндров от двигателя V6. Что такое V6? В моей голове это что-то гигантское. Это здоровый, сильный, мощный мотор. Но нет, он суперкомпактный, потому что современный. Каждый производитель пытается уменьшить свое изделие для того, чтобы оно было дешевле для них в производстве. Ну так вот, вы посмотрите. Первый, второй и третий цилиндр. Они очень компактные, очень маленькие. Расстояние между ними просто миллиметры. Ну так вот, когда начнете делать гильзовку, нужно немножко срезать. Не больше миллиметра нужно расточить. Не как в обычном моторе, где отрезает 1,5-2 миллиметра. Тут, по сути, никак по-другому не получится. Так вот, прессовка гильзы, она здесь не пройдет. Начнете давить такую толстостенную гильзу, она сразу лопнет. Поэтому метод термической интеграции гильзы вам подойдет лучше всего. Так вот, есть азотные камеры, куда устанавливается гильза. Она охлаждается. Дальше термическая обработка самого блока цилиндров. Он нагревается, и одно достается из другого. Пак, вуаля, и гильза готова. Ну так вот, мотор будет ездить, и всем будет счастье. Перед вами полный комплект для капитального ремонта. Ну, практически поверхностно все, что нужно. Вам потребуются шатуны, вам потребуются поршни, вам потребуются вкладыши. И казалось бы, это все. Но если вы будете ждать слишком долго, если вы будете просто подливать масло и не обращать внимания ни на что, мусор, который находится у вас в системе смазки, задерет коленвал, все шейки будут испорчены, и придется либо полировать, либо выкидывать. Хорошо, что у нас есть абсолютно новый коленвал на этот мотор, и его также можете приобрести в комплект для капитального ремонта. Когда вы закажете запчасти, к вам придет вот такая красивая коробка, и внутри будет лежать шатун. У него есть латунная вставка, она очень прочная. Идем дальше по маркировке. Во-первых, есть дата производства. Просто так, чтобы вы знали. Здесь у нас указан сплав, из чего сделан агрегат сам, а вот здесь указана группа. И вот, собственно, основные детали, на которые стоит обратить внимание при выборе шатуна. Переходим к поршням. Здесь у нас оригинальный поршень от Audi, который пробежал уже свою жизнь до конца. А здесь у нас абсолютно новый поршень Муссон. И знаете, чем он отличается? Абсолютно ничем. Визуально он точно такой же. Как только вы получите абсолютно новый поршень Муссон, рекомендую вам обратить внимание на один важный момент. Вот эта вот темная часть – это алфиновая вставка. Она служит увеличением прочности в форсированных двигателях для того, чтобы ваш двигатель проходил дольше. И это есть не у каждого конкурента. Обратите на это внимание. А самое главное, что этот поршень один в один, как поршень от Audi. И маркировка здесь точно такая же. На самом деле, тема капитального ремонта не такая простая, как может показаться изначально. И мы в компании Муссон об этом прекрасно знаем. Так вот, специально для этого у нас есть абсолютно все, что может потребоваться. Коленвал, вкладыш, шатун, поршень, да даже целая головка для моторов от Audi и ВАГ-группы. А как нас найти, вы уже знаете. Ну что, с вами были мы. Всем хорошего дня.